то ну, якби влада має сказати, вибач, дружок, ти незаконно стоїш, так от давай ми тебе перевістимо сюди. І ти будеш законно стояти. А влада скаже, пошов нафіг. До свидання. А ми далі другому. А, если він, а, тепер, а тепер у нас є пропозиція. А якщо хорошо, а давайте ми його сюди переставимо. Значит, о, и пост... схему или нет? Пожарные нормы по отношению к дому всех троих. троих. О, а я ага. о чем? Что я бы всех убрал. Всех Да, троих. да. Но у него есть документация. У них документы до какого-то года. За какого интернационалиста 8. Они не соответствуют. Раздвинуться на метод. Они не соответствуют. Они не соответствуют. Они Они не Стоит? Подписан, вот то, вот стоит три киоска. А, да. Так вот тут нельзя, когда вы а тут паспорт? можно. Так Нет, раз раз сюда раз раз да раз можно сюда переставить, где можно, туда можно. Давайте по каждому отдельно разберем. Давайте, давай, давайте. Вот давайте тот, который так. стоит зеленый. Я да, я новый, последний, который привезли. Да. Так. На Sydney. Ему выдали дозвол на размещение до э, принятия схемы размещения. А матери. в каком цероте Сейчас мы плянем, когда ему дали. Вин у нас что? Бабик. Бабік. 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 Бабіку дали е, договір про встановлення особистого строкового сервіту на користування місцем з 1.05. А схему коли розробили? В 11-му там же написано. Так, значить, після того вже ж того? У нього є дозвіл, потім треба розрабатувати схему. У нього також є паспорт прив'язки, скажімо так. И нарисован в этом паспорте киоск под домом, но тем не менее он подписан. Так? В схеме а в текстовой части нормы? описано, что пожарные нормы не разрешают размещать... Да. Туда а вы в человека... Схеме Нет, подождите. Ему надо на документы до затворения схемы. В схеме появились требования пожарных разрывов до дома. Они и тогда были пожарными. Да. Тогда не были, они так прописывались. Были, вот, были. Да. все было. Все было. Все было. Да, под... э -э -э и не поменяли. Бортовали меня, да, четко. Ну под... хорошо, под... если оно подписано ага. и архитектурой, и паспорт. Первое, Первый так работ писали, от... а второй раз. работ... А что человек так, должен страдать? Человек, то, что вы... какой человек не... должен ну, страдать? Ну тот, Подождите. что, что вы дозу не... ему дали. Да, я А теперь извини. Нет, мы ему ничего не говорим, извини. Я говорю, вот конкретно, давайте возьмем это синий, зеленый киоск не было еще схемы про размещение мафы. Да? у него есть решение да, про и картинка, где ее поставить. а поставил написан? не та. да он там. Поставил он поставил там, где не не. Да нет, ну, ну как? Ну, я не паспорт один потому что хотя бы ближе Где нарисован? У этого паспорта написано, что он стоит ну, с другой а, стороны а, тротуара. Но он стоит да, там ближе к этому да, можно Он там поставил. Можно его вернуть к дому. А можно демонтировать. Не можно его демонтировать. У него есть разрешение. Так он достал. Давай, не вопрос. Да, а, подождите, он здесь стоит. Его нужно вернуть сюда. Не вот и все. Его можно Хорошо. демонтировать. Андерлин, От да. Открыл угол я... того, что все его установка я... не отвечает паспорту привязки. Можно При демонтировать. Я, я согласна. Я... Хлеб можно демонтировать. Я привязать. понял. Я завтра погоню. А у нас, нас когда завтра. Потому что все стало. соответствует. Тут нужно только ждать, когда у него закончится аренда. Нет, конечно. Там, конечно 7, я же скажу, раз, что... зачем он там стоит тут. И он уйдет отсюда, хорошо. потому что его место размещения и паспорт не соответствуют... Вот здесь еще на следующей недельке, да? А можно еще... Все, есть. хорошо, что а а можно дождать, пока вы не зарабатываете. Вот они тоже можно, потому что когда они не зарабатывают... Когда, когда, когда подписывали вот это, это самое, то есть пожарная норма действовала в 3 секунды. Тогда э, можно все и туда забрать, чтобы подписали вопреки нормам. Сейчас На да. нет. Насколько лет, тогда не знаю. до семнадцатого года. Или можно разорвать договор, или ждать, пока он не забудет. Нет, давайте не так вот. Вот вы как не специалист, не скажите, не да? скажите надо от дома не эти не три МАФа убрать. Почему я так должна сказать? Нет, ну если по ДПМ всем нормативам. Ну хотя пожарным там все пошло. На сегодняшний день вообще никакие правила размещения МАФов не действуют. Ага. Да. Есть, есть вечные незыблемые, там пожарные. Да. Если говорить, как вы хотите сказать, что пожарные нормы, они соответствуют. Тогда нужно разорвать, получается, договор аренды и их убрать. Вот что получается. То есть вы пропонуете промышленника все-таки убрать? Нет, я ничего не пропоную. Я вам принесла, показала, как обстоит дело. Кто-то должен взять на собой отповедание. Потом для пояснения. Для будет материально к сожалению, нет оснований продлевать ему аренду. Я... Yeah. аренду а тут уже вопрос прошу. Нет. Он уже только на себя взял ответственность. Все, я понял. Нема больше этих вопросов. Я пропоную... Так, а где мы материалы? это мы, да? Так, сейчас. А це це я, все, все. Значит, я пропоную, э, хай діагнозу редакція. І хай самі депутати визначаються. Нема заперечень? Хто за? Проти утримався. Редакцій, в двох редакциях як я проєктом рішення. Подоброножі. І хай депутати визначаються. І все.

Шестнадцатый пункт. Надание дозволу товариству Палистекс на объединение земельных делянок под размещенным магазином по улице Пушкина, 59. Виробничьи примещения тут? Будут разные. Магазин? Ну, у них несколько, несколько. А, а что таки? У них три договора. Так. Под магазином, потом под застройку подавали, ну там прописано это И потом еще виробничьи. То есть, воно в общую... Где это, покажите? 59, где это А кто новый властник? Забыкова.

Коэффициент останется тот да, тоже будет? Да, Как это платили? Вот, ну, под всем этим. Да, это аграрники, ежечок. Тут 3% стоит, так, в одном договоре. А зачем они это объединяют? Ну, уменьшить, я так все подозреваю. Кого? Процент. У них три договора аренды. Три договора аренды. Один под магазином, есть. один в свое время давался на достройку. Вот, вы вы что они увеличивают. Коэффициент принятия? одинаковый на всех или нет? конечно раз по магазинам больше под этим по магазинам тогда пересчитать тогда можно мы все таки по максимуму по максимуму по максимуму по магазинам нема за Нема. нема Ром. алло да привет сейчас на комиссии ну сейчас кого-то все, сим за Так, забор ми пройшли. Так, друге питання по 17-му. Припинити перехід права редних земель ділянок. Так, по вулиці Друга Харківська, 12, площа 020 га, для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку, вилучити громадянин, громадянин Гриценко та Каргоцький і надати ВКП ноти з на 2 роки. Це за діалогом, де недостроє бюджеття. Помните ми надавали на це саме.

Так, по улице Прокофьева, 1-1, площадь 01799, подразмещена мастерная, вылечить и поправить алмаз на дату товариства «Хоккей ну, О». то же самое. Хоккей и компания. Наверное, не знаю. Ну, ну, не ну продал это самое, ну, оформляет. Один Прокофьева 1 /1. Прокофьева 1 /1. А где алмазы были? Прокофьев, 1-1. Ну, в ну, магазинах есть. Да, отдельно. Какие там мастерские? Кто за? Алмазы. Против. Против. Утримация. термины. А терміном 5 років. Викласти інформацію. Ну ми пишемо. Що так пишемо. Наступний проєкт рішення. Розгляд проєктів рішень повернути міським головою. Так що.

Она пишет сейчас. Да сейчас пишет где-то 40. Машину мы, то, мы то, приняли, то, и она забыла. Я okay. Okay. А что сейчас за вопрос? Так, а что це рубит? Вот еще раз. Значит, а саме замість підразміщення банки установи записати записать підразміщення офисных приместей. Ну, то я знаю, что вы закидываем еще. Це... Актуально. Це... Це...

Порядок денный вычерпан. Yeah. Я пропоную yeah. его сидеть головой, давайте на нас тут покормить. Или будем подсимовать. No, Мы yeah. будем по надам только те проекты, где надо не в аренду, громадяны, те, которые нельзя сейчас вернуться. только их два решения, есть. Два. А какое решение? Два. Два проекта решения. которые... Они не будут взрываться. Хай лежат.